Три, два, один! Главная ночь моей карьеры. Люди съехались со всего мира, чтобы увидеть это. Не надо швырять! Пускайте по ветру, чтобы как в сказке! Так бывает раз в году, в канун Нового года. Ну все, и даже отчаявшийся покажется романтиком. Год назад я встретил девушку, она восхитительная. И ты едешь к ней? А желания становятся откровениями. Список не маленький, времени в обрез. Если исполнишь желание до полуночи, они твои. 4 билета на тусовку, я в деле. И одна ночь изменит все. Нет, он не работает. Он и не работал. Звони управляющему. Он тоже не работает. От авторов Дня Святого Валентина. Привет, Нью-Йорк! Хочу встретить полночь на Таймс-сквер. Это очень вряд ли. Вообще-то мне 15 лет, мам. Я в курсе. Это не детский лифчик. А это не голые и смешные. От режиссера красотки. Первый младенец Нового года получит 25 штук. Ключ на старт. Идем, родная, родишь, тогда и подеретесь. Желание второе. Завтрак у Тиффани. Твое здоровье. Не молчи. Не молчите. Хочешь попытать шанс в новом году? Она дразнится. Я тоже дразнюсь. Поехали. Готовьте дуделки. Начали. Новый год. Серьезно? Мы вылечим твою боязнь Нового года. Устроим вечеринку. Ты пошел за пиццей и встретил свою половинку. А кого ты поцелуешь в полночь? И как это называется? Безумие? Нет, провидение. Начинаем отсчет. Тут звезд больше, чем в лечебнице. Я сошла с ума. Что скажешь? Супер секси. И в эту волшебную ночь каждый получает второй шанс. На новые успехи, на новую жизнь, на новую любовь. Это главное в новом году. Это и отличная тусовка. Старый Новый год. Новый год в Нью-Йорке – это класс.